Ну, смотри, касательно орешника, у меня был эфир. Мы, ну, по сути, предсказали орешник за еще две недели, до того, как он полетел. Там четко показывало, что в начале декабря будет какой-то какой обстрел, что-то новое, mm -hmm. что мы обосремся? Я такая, так что это я говорю, не знаю, что за почему так падает. Но там падал шут, карта шута. То mm -hmm. есть э, смотри, в конце ноября они стрельнули этим орешником. Но ну, там падало типа, на начало декабря. Как раз он к 30 числу там заявил, что он будет снова бить им. Ну, понятно. Но карта шута — это нулевой аркан, то есть это пустое все. Я, в принципе, понимаю, зачем он это делает, для того, чтобы сейчас... просто просматривала уже это, для того, чтобы склонить их к переговорам. Я специально разложила, говорю, для чего он это делает. Два раза раскладывала в разных прогнозах. Там четко падает, что он это делает для эмоций, тускубков. И девятка мечей, чтобы вызвать страх, да, опять-таки я говорю, давление на кого идет? Ну, люди-то понятно, но там император, там господин Зеленский падает. То есть я так понимаю, что он таким образом сейчас пытается, знаешь, типа людей запугать и Зеленского запугать для того, чтобы Зеленский повлиял на мир. То есть карта мира, ну, тут, тут, тут прямое значение у нее. Он хочет еще и на мир повлиять, да, на Запад и так далее. Он это сделать сам не может, поэтому он через Зеленского пытается на них и на Зеленского и на народ и на мир через Зеленского, то есть у него вот так вот оно идет. Но касательно ударов, я думаю, что они еще будут. Я думаю, все-таки там под угрозой больше падал Восток. Это Днепропетровская снова такие, это Запорожская. Вот. Ну, так то так. Угу. Ну, тобто, це, слухай, це більше залякування якісь, чи це ре... за цими залякуваннями будуть реальні дії? Тому що буквально сьогодні Путін багато було інформації, точніше, те, що вона не перевірена в інфопросторі, що Путін має найближчим часом зробити якусь заяву, і ось буквально там наступної ночі знову буде якийсь новий масштабний удар по центрам прийняття рішень. Ну, ти смотри, що... Помимо Орешника у нас баллистика еще есть, у нас дроны еще есть и так далее. Да, он должен там с выступлением типа выходить. Я тоже смотрела, что там может быть, там падая, типа он будет обращаться к народу, а -ля. Но опять-таки это все манипуляция психологическая для того, чтобы посмотреть, типа какой Зеленский, он на переговоры не идет, а мы же Орешником бьем. Смотри. То есть тут опять-таки, да, двояко. И на Зеленского надавить, и на народ надавить, и опять-таки через Зеленского на мир. То есть тут понятно все и так. Он будет про наступательные операции говорить, он будет опять орешником своим махать в заявлении потом. Но там, кстати, знаешь, что это в конце падала? Я удивилась, просто думаю, что это? Там падало, типа, солнце и двойка кубков. А солнце — это карта дружбы. Если солнце с луной падает, я уже понимаю, что орешник или ядерку может показывать, да? То есть, понятно. Там солнце с двойка кубков. То есть, типа, а «Я делаю вам жест доброй воли». Вы посмотрите, вот, откройте свои глаза, Типа, вы не видите реальных врагов. Он, то есть он специально, они сейчас россияне специально будут склонять для того, чтобы посрать друг с другом всех. И четко чё, на власть там показывает. Там все крутится вокруг того, что он пытается давить на людей, то, чтобы они обратили внимание вот на власть. Ну, это психологические все давки. Короче, перед новым Ти почала про перемовини можливо дивилася, чи можемо подивитися, чи чекати нам найближчим часом перемовин, тому що теж багато інформації. Одні кажуть, що там вже чи не весною, зимою у нас буде якесь типу умовне перемиря, якийсь початок домовленостей. Інші кажуть, що це все неправда, і війна буде затяжною ще. Ну, це лучше сморіть в початку року, вже сам з першого числа. Поняла, коли міняється на ну, 25 п'яте го буде. Ну, посмотрим давай час, що реальні переговори ближайше час. Ну, я сомневаюсь, пятерка Пентакли, пока я не вижу ничего такого. Но они должны быть. И рано или поздно они будут все равно. Я сегодня, в принципе, смотрела про переговоры, там король Пентакли падает. То есть я понимаю, что господин Зеленский, он все-таки будет готов поехать. Там дело в Пупкине. Вот в ком дело. Mm -hmm. Он будет выпендриваться из его страны, там тройка кубков. То есть это делегация, скорее всего. Это не он. Он боится, но он срется под себя, если он угрозы свои кидает с Казахстана, даже, а не с Москвы. Понимаешь, то есть я не понимаю просто... Ну, ну опять-таки, касательно ты... орешника. Да, Орешник. да, Касательно орешника. Я просто 350 раз уже смотрела все. Мне что первый раз падало, что последний раз одна и та же карта. Пятерка Пентаклей. Пятерка Пентаклей это карта бедности. То есть и восьмерка мечей. Какая-то у них проблема с этим орешником есть. То ли его убали, обманули, разворовали там все. Да, он думает, что у него там прям. А у него там, ну, такое. Фисташка. Короче, и да, тут несколько вариантов. Ну, показывают, типа, я просто не ядерщик, мне тяжело, как бы, понял это все. То есть я то, что там вижу, то, как бы оно сбывается, но я не вижу, я не понимаю, что не ядерщик. Ну, с начинкой там что-то. То есть я так понимаю, что все-таки, э, видимо, не несет оно ядерный заряд. Вот. Э, хотела запитати, потому что с приводу ядер, ядерки тоже много сейчас разговоров ведется, и Путін, зрозуміло, там неодноразово погоджував і медведя і вся ця когорта короче, росіян. Називаємо їх Чи реально є загроза ядерної, ядерної, застосування ядерної зброї? Ну, смотри, просто карти, як вони восприймають інформацію. Вони тоді ще показували, коли я перед... коли ще не знали, що таке орешник, даже, там падала штанове і падала ядерка. Так, так, я не поняла, блядь, що це таке. Почему он так показывает? Потому что это ракета, которая может в себе местить ядерный заряд. То есть карты воспринимают так, понял информацию. Понятно, что они показывали, что ядерка полетит, она полетит. Ну да, но тарешник это ядерная, ну по сути да. Такого ядерного, что будет прям бабах, типа и все умрут в один день, такого не будет. Но я не чувствовала это. Если бы я просто понимаешь, я как один из самых чувствительных вообще практиков, наверное, в Украине, я типа у меня бы уже О, такое состояние было, но такого нет. Кстати, сегодня магнитная буря очень сильная, у меня мигрень. Ну, это не к, не к орешнику относится, это просто к магнитной буре. Так что, кто меня тебя зависим, я думаю, что они в комментариях поддержат меня в этом. Вот. Но я не чувствую того, что все умрут в один день, блин. Ну, дивись, ядерное зброя, это же не совсем про то, что все умрут в один день. Ну, хотя много кто так сприймает. может быть э, тактичный удар, может быть какая-то певная зона уражения. А зачем есть? не ему зона уражения сейчас, вот, допустим, тот же Киев, если ему нужно давить психологически на Киев? Зачем убить всех в один день, чтобы, типа, на кого он давить будет? То есть это уже неинтересно будет. Я говорю просто, если бы я, допустим, как маньяк бы думала, вот, допустим, я Путин, например, да, мне было бы интереснее наблюдать бы, держа в страхе, виляя своим этим орешником, понимаешь, не нажимая кнопку, а не нажать, типа, чтобы все, ну и что, и шо, типа, окей, с кем я играть буду? Ну, то есть, да, если логику включить сейчас здесь. Хорошо, будет ли вообще Хотя, знаешь, вот я смотрела Донецкую область, типа потом падала, что может быть ядерка. Но, возможно, я уже сейчас так себе думаю, может, какие-то испытания в Донецкой области будут проходить, да? Потому что странно карты показывают. Есть ли вероятность того, что прям ядерка полетит? Ну, прям я не, не орешник, да, а вот именно ядерка. Тактическое ядерное оружие применено будет по Украине вот, в ближайшее время. Но они все равно хотят, видишь, что с Пентакли, типа, это опять-таки центр принятия решений. То есть вот они хотят... Но здесь десятка мечей падает. Десятка мечей — это не совсем про ядерку. Это просто про обстрел. Давай так скажем, да? И карта мага, да, у них есть за цель, но это... Хорошо, десятку мечей откройте. Это ядерка или это просто ракеты? Опять, видишь, по типа, девятка мечей, вот это вот падает, и солнце. Вот запугивание, понял, ядерка, страхи страхе держать. Опять-таки, кто у нас здесь? Император Зеленский, то, что я говорила. Зеленский всегда императором падает. То есть они специально это все целенаправленно провоцируют. Так, хорошо, так все-таки по одной карте мне это орешник или это... Ну, ядерка типа, или это просто обычные ракеты? Тут больше про ракеты. Хочу про ракети. Опять три на ядерку падає, сморі що Пентаклі, це карта бідності, то що я говорила. У них що то не виходить там? Не а от на ракети тут суд, так. Да. По ракетам, так. Да. Mm -hmm. Хорошо, давай з тобою, чи ти подивитися, точніше, що у нас буде з ракетними обстрілами до нового року, В місяць залишився. Uh, смотри, я тебе так скажу. Ну, це просто довго. Я смотрю как обстрелы с первого числа нового месяца, то есть я не смотрю, поняла в конце, ну, неправильно показывала, я уже выкупила. Но я могу сказать одно, то что я вчера, когда снимала свой проект на YouTube, и мы смотрели как раз-таки вот в рядовом квартале об обстрелы, и там четко, вып... то есть я четко знаю, что будет какая-то ситуация связана с детским праздником. Детским... Я не знала, что святого Николая принесли на 6 число, я думала, что он 18-го. А там шестерка Кубкова, это карта детства. То есть я понимаю, что связано было с детским праздником. То есть либо это Святого Николая, либо перед. То есть как они любят? Либо на, либо перед, либо после. Там буквально вот три дня, да, вот этих вот. Вот там вот обстрелы должны быть сильные. Да, самое. Еще, еще... Ой, не знаю, не смотрела. Честно не смотрела, но мы, мы по Киеву спрашивали. Поняла, по Киев спрашивали. Не смотрела по областям, мне было неинтересно. Я просто хотела посмотреть, вот планируют ли они. Это надо да, ближе уже, это вот когда начнется декабрь, вот декабрь, 1 декабря надо смотреть, потому что месяц не поменялся, еще два дня вот до конца. Дайте 30 число пережить. С неопределением. Ну да, до речи, сегодня было информации, что это уже будет, властность. Мы сегодня записываем 29, завтра 30, я думаю, что видео как раз выйдет 30 числа. Дуже цикаво, дуже цикаво. Ну смотри, если орешник не полетит, хорошо, если полетит, то мы об этом не узнаем уже, в принципе, поэтому... Ну, well, uh, no, well, таке uh, Дивись, uh, британська розвідка сьогодні yeah. написала, що ось uh, Росія запустила орішніка, ну, по Дніпру або їм yeah. дати повідомлення Заходу, щоб вони дозволили нам здійснювати ось далекобійні удари в Глипроті. Хоча багато вже говорили про те, що нам нам нібито деякі країни вже дають дозвіл, і по Брянському ударили. Uh, Будем ли мы бити вот так и не дальше, саме по поражці? Я просто вопрос, типа, а как они по Днепру если... а что по в Днепр, Днепропетровской области, да, ударили? Кто, куда прилетело, что, кто это, я не понимаю просто, что они там, кто видел, что, вообще не ясно ничего. Я сегодня специально перед эфиром с тобой перечитывала разные статьи, дуже какая-то разная информация. Так и люди и не пишут ничего, люди из Днепра ничего не пишут, типа, ну там какие-то звуки слышали, ну что-то такое вообще. Ну, дуже дивна історія. Дуже дивна. Але давай повернемося, чи будемо ми бити теж далекобійними ракетами в глиб Росії? Так, сто процентів, башня вот, падають. Ми до Нового року доживемо, покажіть нам. Ні, карти показують, що шутиш, типа шут, падає, коротше, вообще типа. Или уже? Ну так, да, десятка пентаклі, хорошо, доживемо, живемо, ні. не угу. Ну такое, не знаєте. Да, от девятка кубків, торжество, да. Да, ну воно, ну да. Ну такі вопроси, уже звiніть, я какое время такие вопросы. А що у нас буде ситуація на фронті? Ти, можливо, дивилася? Читаєш там, ну, хоча Там насправді, типу, на декабрь, так що зможеть, просто вже, конечно, ноября, бря, поняла, там в декобрі, опять-таки, у них все одно от ця ідея фікс залишилась по по югу. наступление. Mm -hmm. Это идея фикс. Ничего не меняется по Запоро. Я думаю, что он будет все-таки в, в Звернане в своем. Приплетет еще то, что он будет наступать на юге страны. Он это приплетет. Он должен приплести это. Там падало, понял, показывала, там юг показывала по его словам, mm -hmm. не знаю. И колесница, типа, движение. В декабре должны. И, кстати, в декабре они еще будут бить по водосховищам. Прям так хорошо. Плотненько. Угу, На півдні ти кажеш, тобто якісь якісь буде, будуть просуватися на півдні більше. Ну, це треба опять-таки вже з початку про просування. Тобто поход буде, але касається просто там уже просування. є. Ну mm -hmm. ми їм по носу нормально даємо в Запорізькій області. Mm -hmm. Донецька там ужасна ситуація, а от в, в Запорізькій там. Пацаны держатся наши нормально. Вот э, писали також что еще давно, что навколо Запорижья фортификационные споруды, ну, то есть, они его защищают, Запорижье, потому что россияне активно сейчас пытаются э, наступать. Ты про это говоришь, ну, про это все пишут, не возьмут Запорижье. Я пока нет, пока вообще не идет никакая речь про то, что Запорожье возьмут. Там надо, чтобы Запорожье взять, чтобы Запорожскую область пройти. Там по носу получают нормально, но там движение идет все равно у них. Как бы это ни скрывалось, как бы это все знают, что там движение идет. Мне сколько просто моих людей пишет. Мы это предсказали еще до того, как оно пошло. Ну, то есть я знаю, что оно идет там. Просто новости стараются немножко ограничивать информацию. Я понимаю, зачем это делается, с какой-то стороны правильно даже. Но вот. в Донецкой области у нас намного хуже ситуация, в Луганской, чем в Запорожской. Все-таки по носу им даем. Энергетичная система Украины. Знову у нас началась... На соплях висит энергетичная система у нас. Знову почалися От вчора, принаймні у мене в Києві півдня і до першої години ночі взагалі не було світла, хоча до цього вже давно не було такого, ось що прям так, так надовго відключали і кажуть, що далі будуть продовжувати ці стабілі... стабілізаційні відключення світла. Хоча буквально тиждень тому ще півтора. Я читала від енергетиків, що у нас все стабільно, у нас все окей, і так буде далі продовжуватися там летнісю зиму. Якої буде ця зима? Я как человек, у которого есть знакомая энергетики, даже без карт тебе скажу, не нужно быть ведьмой. Они говорят, что на соплях все висит. Поэтому не знаю, там, кто что пишет. Отключения будет сто процентов, будет херовое отключение. Уже, видишь, они начнут даже с сможешь... Ну хорошо, да, посмотрим, но там. Это... Отключение света будут зимой. Ну да, повешенный провод. Ну сразу повешенный факт, Да, ограничение. Десятка, А ні, будуть стріляти, туди от десятка мечей і паш пентаклі. Розрушені, щоб в дотец. Ну, звісно, карта мага, вона про стратегію вже. Вони вже ждуть час, поняла, коли немножко похолодання, піде більше, коли морозець піде. Відключення, щоб... відключення відключенням різні, тому що а, буває там у нас відключення там, 2 години, 3 години, і це окей. Буває відключення по півдня, той день, я пригадую, що минулу зиму. Що, сильно відключення будуть? Ну, четверка мечей, да. Такие нехеровые ограничения. Будут, будут. Mm -hmm. Это четверка мечей, смотри, это такой. Это когда человек в больнице лежит, четверка мечей часто может падать. А человек в больнице лежит как? Ну, какой-то период времени. То есть это не то, что там час полежал, ушел, да. То есть на ну, неделю точно лежит. Да, если какая-то болячка, например. Прокапать, пока пока то, пока все, здесь то же самое. Длительное отключение. Угу. То есть нам нам, ну, вот да. да. Хотя видишь опять-таки тут мир падает, девятка пентаклей. Я думаю, что мы все-таки э, тоже давно еще об этом говорила я. Э, ничего нового как бы. Тут мир падает, девятка пентаклей. Это говорит о том, что мы должны как-то поджать немножко, попросить у помощников наших самых главных. Вот, чтобы они нам как-то какую-то автономную систему придумали. Уже пора давно было за три года войны, я думаю, как-то договориться об этом. Потому что автономная система, есть выпады в ситуации. Я специально спрашивала о энергетике, специально спрашивала. Они сказали, что да, есть варианты автономно, есть варианты, но это надо договариваться с партнерами. То вот есть, если нам помогут они, вот, в принципе, вот оно будет mm -hmm. туда. Так, давай ще трошки з тобою поговоримо про Трампа. Це теж така тема а, номер 1 вже в останній час. Десь я а, нещодавно читала інформацію, ну, це, можливо, там інші езотерики казали, що можливо інаугурація Трампа і не станеться. Чи що покушення які -то будуть на нього? що? Місь цікаво, просто тебе почути. Ну, Можуть покушення бути, ну і що? Трамп стане президентом України США. Должен сразу, да, но ну, так сейчас. Но кто хочет? Я так поняла, что господин Зеленский тоже хочет, потому что, видишь, он станет президентом, тут ту Пентакли, и смерть падает. Это не про физическую смерть, это про войну. карта смерти, она показывает войну. Двойка кубков, договоренности, помощь, четверка пентаклей. То есть у него, то, что я говорила, я считаю, что у него будет помощь в войне. Нам, как ни крути, ну типа... Будет допомагати. Але да. допомагати як? Перемованими чи зброєю? Тому що двойка, ми... Говорить... кубков, двойка кубков, смотри, це про розговор. Я думаю, що... Что... Ну, я не трампіністка, там ні в коем случае вже, хоча похер. Короче, я уже тоже раз 300 говорила о том, что он Путина будет... Во-первых, это будет какое-то запугивание со стороны Трампа. Да? Двойка кубков — это разговоры всегда. То есть какие то будут... Я думаю, что будет подниматься все-таки разговор про переговоры, про совместные какие-то разговоры, договоренности. Хоть поговорить сесть, это будет точно при каденции Трампа. И я думаю, что все-таки он ну, по моим ощущениям, типа, он как человек, который, типа, лидер, знаешь, по своей природе, он привык быть первым и так далее, ему как бы не очень, что какой-то Вася Пупкин, понимаешь, вдруг тут управляет в мире, да, всеми, для него это непонятно и странно, он хочет быть супергероем, так я думаю, что он будет все делать для того, чтобы стать супергероем в мире, чтобы Путина всадить, вот так вот хорошенечко, понимаешь, поэтому я считаю, что чисто его эго, оно в этом случае нам очень сильно поможет здесь. Uh -huh. Исколько я смотрел на отношения с Путиным, там ничего хорошего не падает. Поэтому я не знаю, кто там говорит, что они друзья. Вообще, как они могут быть друзьями, если один с России, второй с Америки. У них элементарно, менталитет даже разный. Какие друзья, о чем можно здесь говорить? То, что они на какой-то вечеринке вместе были, это не говорит о том, что они друзья, понимаешь? Ну, такое. А еще у Трампа до хера компромата на Путина.